Добро пожаловать в мир сказок под дубом. Здесь оживают истории, звучат голоса прошлого и открываются двери в неизведанное. Устройтесь поудобнее и позвольте себе на время забыть о суете. Сказка начинается. Сказка о волшебном коне. В древние времена в стране персов жил царь, у которого было 3 дочери и единственный сын. Юноша столь прекрасный, что его красота привлекала взгляды всех, словно луна, восходящая на чистом небосводе. Так повелось в том краю, что каждый Новый год устраивали великий праздник, на котором собирались люди всех сословий, от знатнейших до самых бедных, и преподносили царю дары и приветствия. И вот однажды, в день такого праздника, к царю, который восседал на своем троне, пришли 3 мудрецов, мастера своего ремесла, чтобы представить ему дары. Первый принес золотого павлина, который был сделан так искусно, что каждый час он взмахивал крыльями и издавал крик. Царь испытал этот дар и нашел его достойным, велев наградить мастера. Второй мудрец изготовил трубу, которая, будучи помещенной над воротами города, сама издавала громкий звук, отпугивая всех, кто пытался проникнуть внутрь. Но дар 3-го мудреца, который был индийцем, оказался самым удивительным из всех. Он принес с собой коня из слоновой кости и черного дерева и заявил, что тот, кто владеет им или знает его секрет, сможет подняться его в воздух и лететь на нем, преодолевая огромное расстояние за считанные мгновения. Царь, охваченный одновременно изумлением и сомнением, с жадным любопытством взирал на диковинного коня, разрываясь между желанием испытать его чудесные свойства и опасением, что это может оказаться ловкой уловкой. Однако индиец твердо стоял на своем. Он не собирался раскрывать секрет управления конем, пока не закрепит за собой достойную награду, заранее выбранную им с полной уверенностью в ценности своего изобретения. Неподалеку от города, на расстоянии 3 лиг, возвышалась гора, вершина которой была видна всем. Чтобы проверить правдивость слов мудреца, царь указал на нее и сказал: «Отправься туда и принеси мне ветвь пальмы, что растет у подножия той горы. Если ты сделаешь это в мгновение ока, я поверю твоим словам». Индиец мгновенно поставил ногу в стремя, вскочил в седло и едва повернул маленький рычаг, встроенный в луку седла, как конь легко поднялся в воздух и унес его с невероятной скоростью, оставляя зрителей кричать от изумления. Пока все еще вглядывались в небо, пораженные столь внезапным исчезновением, он снова появился высоко в воздухе, держа в руках пальмовую ветвь, и, опускаясь в их ряды, приземлился ровно на том же самом месте, откуда взлетел. Преклонившись, он положил ветвь к ногам царя. Царь был восхищен необычайными свойствами коня. Желая завладеть столь редким сокровищем, он предложил мудрецу самому назначить награду, заявив, что никакая цена не покажется ему слишком высокой. Тогда индиец, уверенный, что его дар поистине не имеет равных, сказал: «О, великий государь, раз ты столь высоко ценишь мое изобретение, то не сочтешь чрезмерной мою просьбу. Отдай мне в жены самую прекрасную из твоих 3 дочерей, и конь будет твоим». Как только он произнес эти слова, придворные расхохотались в голос, находя требования наглым и дерзким. Один только царь, исполненный желания заполучить волшебного коня, задумался, не зная, как поступить. В это мгновение его сын, принц Фирус-Шах, охваченный гневом не только из-за дерзости индийца, но и из-за того, что его отец вообще раздумывает над столь постыдным предложением, решительно шагнул вперед и произнес: «Отец, прости меня за дерзость, но как может столь могущественный и благородный монарх заключить союз с человеком столь низкого происхождения? Молю тебя, подумай не только о своей славе, но и о великом имени наших предков, о чести нашей крови». Царь задумчиво кивнул.
«Ты говоришь верно, мой сын, но твои слова касаются только части дела. Ты не осознаешь, сколь великая драгоценность находится перед нами, и как горько мне будет, если это чудо попадет в руки другого владыки. Я еще не дал согласия на его условия, но и отвергнуть их сразу я не могу. Однако, прежде чем я приму решение, я должен убедиться, что этот конь подчинится не только своему создателю. Иначе даже если он станет моей собственностью, толку от него не будет». Услышав это, индийский мудрец обрадовался. Чем больше правитель будет очарован волшебным конем, тем сильнее будет его желание заполучить коня. Тогда царь предложил провести еще одно испытание. Пусть кто-то другой оседлает коня и проверит, действительно ли он подчиняется новому хозяину. Не раздумывая, принц Фирuz-Шах шагнул вперед. Хотя он испытывал сильное возмущение всей этой ситуацией, его чувство справедливости и честь семьи требовали, чтобы он лично убедился в правдивости слов чужеземца. Царь одобрил его смелость, и слуги помогли юноше взобраться в седло. Однако принц, движимый нетерпением, не стал дожидаться объяснений индийца и поступил так, как видел прежде, повернув рычаг в седле. В то же мгновение конь взмыл в воздух, неся его прочь быстрее стрелы, пущенной из лука. Только теперь, когда юноша исчез за горизонтом, сердце царя сжалось от ужаса, словно предчувствуя непоправимую беду. Он осознал, что его сын, не зная всех секретов управления конем, мог попасть в беду. Индиец, понимая, что объяснять что-либо уже поздно, горько раскаивался в своем честолюбии, которое привело его к такому положению, ибо принц мог легко задержаться и навлечь на него неминуемую гибель. Царь же, испепеленный гневом, велел схватить индийца и бросить в темницу. Он объявил, что если принц не вернется в установленный срок, мудреца ждет смертный приговор. Но когда тщеславные притязания рушатся, сочувствие разумных людей напрасно. Поэтому вернемся к принцу Фирuz-Шаху, которого мы оставили мчащимся по воздуху с невероятной скоростью на спине волшебного скакуна. Охваченный восторгом, он парил в воздухе, ощущая невероятную легкость и свободу, каких не испытывал никогда прежде. Вначале, уверенный в своем мастерстве всадника и не испугавшись ни высоты, ни скорости полета, принц не стремился вернуться во дворец. Однако вскоре, вспомнив о тревоге отца и осознав, что его дерзкий полет может привести к беде, он почувствовал укол беспокойства. Сердце его забилось чаще, и он решил повернуть назад. Принц потянулся к рычагу, надеясь, что если повернуть его в обратную сторону, конь начнет снижение. Но вместо этого чудесное создание еще стремительнее взмыло ввысь, неся его все дальше и дальше. Тогда принц понял, что положение становится опасным. Однако он не позволил себе впасть в панику и внимательно осмотрел седло, надеясь найти иной способ управления. Его пальцы скользили по резным узорам, пока, наконец, под гривой коня он не нащупал другой, едва заметный рычажок, который мог стать его последним шансом на спасение. Не раздумывая, он осторожно надавил на него, и едва он это сделал, как волшебный конь начал стремительно снижаться. Тем временем солнце уже скрылось за горизонтом, и принц оказался в густых сумерках. Земля приближалась, но было слишком темно, чтобы разглядеть, куда же он приземлится. Наконец, его ноги коснулись твердой поверхности. Он оказался на крыше огромного дворца, окруженного мраморными балюстрадами. Вблизи виднелась лестница, ведущая внутрь. Сжав кулаки и сдерживая волнение, он быстрыми шагами направился вниз. Тишина царила повсюду. Нащупывая дорогу в темноте, он спускался вниз, пока не достиг площадки, за которой открывалась дверь в комнату, где горел слабый свет. Принц остановился в дверном проеме, прислушиваясь. Но все, что он услышал, это тяжелое дыхание людей, спящих глубоким сном. Осторожно войдя, он увидел стражников, чернокожих рабов. Они лежали прямо у входа, и каждый из них держал в руке обнаженный меч. Принц замер, но затем двинулся вперед и, легко переступая через мечи, прошел сквозь шелковые занавеси во внутренние покои.
За этой комнатой располагалась другая, богато убранная и украшенная тончайшими тканями. Оглядевшись, он увидел вокруг себя величественную обстановку, достойную королевских чертогов. По всему залу стояли ложа, устланные дорогими тканями, и на каждом из них покоилась спящая девушка. А на самом высоком ложе, которое возвышалось над всеми остальными, лежала дева такой совершенной и чарующей красоты, что принц не смог отвести от нее взгляд. Он осторожно приблизился к ней, склонился рядом и мягко коснулся ее рукава. В тот же миг принцесса, ибо по ее величественному виду и несравненной красоте можно было без сомнений догадаться о ее высоком происхождении, открыла свои лучезарные глаза и с тихим удивлением взглянула на принца. Ее взор задержался на юноше с благородными чертами лица, и его сдержанная почтительная осанка мгновенно рассеяла все ее страхи. Так случилось, что в то самое время сын индийского царя добивался руки этой принцессы. Однако ее отец, царь Бенгалии, отказал ему, поскольку тот был известен своей свирепостью и отталкивающей внешностью. И вот, увидев перед собой прекрасного юношу в царском облачении, принцесса решила, что это и есть тот самый жених, которого она прежде знала лишь по слухам. Одарив его светом своего взгляда, она улыбнулась и произнесла: «Клянусь Аллахом, мой отец солгал, говоря, что у моего жениха нет красоты». Принц Фирuz-Шах, уловив смысл ее слов и сопровождающий их взгляд, понял, что принцесса благосклонна к нему. Теперь он уже не боялся рассказать ей о том, как он оказался здесь. Принцесса, в свою очередь, слушала его рассказ с живым интересом и с тайным удовольствием осознавала, что ее загадочный гость не только смел и умен, но и обладает знатным происхождением, равным ее собственному. Тем временем ее служанки, которые дремали у входа в покои, внезапно проснулись. Они с испугом увидели, как у ног их госпожи стоит прекрасный юноша, и растерялись, не зная, что делать. Принцесса, однако, не выказала ни малейшего волнения. Она спокойно позвала их к себе и с величественным спокойствием приказала: «Сейчас же приготовьте покои, чтобы мой гость мог отдохнуть после трудного путешествия». Одновременно с этим она велела накрыть богатый пир, чтобы юноша смог вкусить угощений, когда пробудится. Когда принц удалился, принцесса поднялась и велела принести ей лучшие драгоценности и роскошные одежды. Она окутала себя ароматами благовоний и тщательно украсила свою прелестную внешность, не давая служанкам покоя, пока отражение в зеркале не уверило ее в безупречности ее образа. Лишь когда был добавлен последний штрих к ее наряду, она отправила послание, чтобы узнать, пробудился ли принц и готов ли он встретиться с ней. Получив ее весточку, принц Фирuz-Шах вскочил на ноги, поспешно оделся и, хотя солнце еще не успело взойти, повсюду слышал, как во дворце готовят пир в его честь. Вскоре принцесса вошла к нему сама. «Как прошла твоя ночь?» – спросила она с улыбкой. Убедившись, что юноша хорошо отдохнул, она дала приказ подавать угощение. Все было устроено с невиданным великолепием. Но даже среди всей этой пышности принцесса чувствовала себя виноватой перед столь знатным гостем. «Прости меня, принц», — сказала она, — «что я встретила тебя столь поспешно и без подобающей подготовки. Но в мои покои никто не может войти без моего разрешения. И я боялась, что если бы пригласила тебя в другие залы, наш разговор могли бы прервать». Принц Фирuz-Шах теперь не сомневался, что чувства принцессы совпадают с его собственными. И хотя каждое ее слово и взгляд лишь усиливали нежность его любви, он не забывал о почтении к ее достоинству и добродетели. Однако одна из служанок принцессы, уловив, в каком направлении развиваются события, испугалась последствий. Осторожно покинув залу, она поспешно направилась к начальнику стражи. «О, несчастный!» — вскричала она. «Что за караульная служба у тебя, если честь царя поставлена под угрозу? Кто этот человек? Или, может быть, джин, которого ты допустил в покое нашей госпожи? Если еще не поздно все исправить, то вины на тебе нет. Но если нет, горе нам всем». Услышав эти слова,
Начальник стражи вскочил в тревоге. Он тихо приподнял занавес в покоях принцессы и увидел, что рядом с ней стоит юноша с величественными чертами лица. Такому благородному человеку он не осмелился бы помешать, если бы не осознавал своей обязанности. Тогда он с криком бросился к царю и, раздирая на себе одежду, пал перед ним в отчаянии. «О, повелитель, поспеши и спаси свою дочь!» — вскричал он. «В ее покоях находится неведомый юноша, столь прекрасный, что похож скорее на джинна, принявшего облик царевича. Если он еще не похитил ее, поспеши, пока не стало слишком поздно». Царь в тот же миг вскочил и с великой тревогой бросился к покоям дочери. Но прежде чем он вошел внутрь, его встретили служанки принцессы. «О, государь, не бойся за свою дочь!» — воскликнули они. «Ведь этот юноша так же прекрасен сердцем, как и обликом, и его намерения столь же благородны». Царь, увидев, что его дочь все еще беседует с принцем, ощутил утихание гнева, но жажда объяснений не позволяла ему медлить. Он выхватил меч и с угрожающим видом шагнул в покой, готовый к ответу. Принц Фирuz-Шах, заметив враждебность в приближении царя, тут же выхватил свой меч и занял боевую стойку. Однако царь, осознав, что перед ним стоит достойный противник, убрал оружие и, подняв руку в знак приветствия, произнес: «Скажи мне, прекрасный юноша, кто ты, человек или джинн? Ведь хоть твой облик и человеческий, но каким же иным способом, кроме колдовства, ты мог попасть сюда?» Принц с достоинством ответил: «Государь, я сын царя, и хотя мне не пристало терпеть подобные подозрения, ради уважения к отцу столь прекрасной дочери я не стану возмущаться. Знай же, что каким бы путем я сюда ни прибыл, мои намерения чисты и достойны. У меня нет иного желания, кроме как стать твоим зятем, ведь я нашел благосклонность в глазах этой принцессы». Царь на миг задумался, а затем произнес: «То, что ты говоришь, может быть правдой. Однако у царственных сынов не принято проникать в покои без разрешения хозяина, тем более незваным, да еще и без свиты или знаков королевского достоинства. Как же мне убедить свой народ, что ты достойный претендент на руку моей дочери?» Принц уверенно ответил: «Честь и королевское происхождение не измеряются лишь роскошью и свитой. Впрочем, если бы я захотел, они бы явились ко мне по первому зову. Но я хочу доказать свою доблесть, не прибегая к этим средствам, а самостоятельно, так, чтобы ни у кого не осталось сомнений». «В одиночку и без помощи?» – удивился царь. «Как же ты собираешься это доказать?» «Позволь мне испытать себя», – заявил принц. «Выведи свои войска, окружи этот дворец, объяви всем, что здесь появился незнакомец, о котором никто ничего не знает, но который требует руки твоей дочери. Скажи, что если ты не согласишься на брак, я силой унесу ее. Вели своим воинам схватить и убить меня, и если я выживу в столь неравной битве, сам суди, достоин ли я стать твоим зятем». Царь, пораженный отвагой юноши, принял его вызов, пообещав исполнить предложенный им испытательный бой. Однако в душе его было немало тревоги. Он не мог не сочувствовать юноше, который, обладая столь редкостной красотой и обещающим будущим, был готов безрассудно бросить свою жизнь на столь опасное испытание. Когда рассвело, он призвал визиря и велел собрать все войско. К полудню вокруг дворца уже стояло 40 тысяч всадников и столько же пеших воинов. Царь дал указ: «Как только этот юноша выйдет и вызовет вас на бой, окружите его и не дайте уйти живым». Затем он повел принца на открытую площадку, с которой открывался вид на всю его армию. «Вон те, с кем тебе придется сражаться», — указал он. «Выходи и поступай, как считаешь нужным». Принц покачал головой. «Это несправедливые условия», — возразил он. «Там я вижу всадников и пехотинцев, а мне предлагается сражаться пешим? Как же я смогу дать бой всадникам, если я сам не имею коня?» Царь немедленно предложил ему лучших коней из своих конюшен, но принц отказался. «Разве справедливо, — сказал он, — доверять свою жизнь коню, на котором я ни разу не ездил?
Я не сяду ни на одного коня, кроме того, на котором сюда прибыл». «Где же он?» – спросил царь. «Там, где я его оставил», – ответил принц. «На крыше дворца». При этих словах в толпе раздался смех, ибо никто не мог поверить, что конь мог взобраться на такую высоту. Но царь, желая довести испытание до конца, приказал провести поиски. И в самом деле, вскоре стражники нашли стоящего неподвижно коня из черного дерева и слоновой кости. Они подумали, что это шутка или игрушка, но, следуя приказу, подняли его и вынесли на площадь перед войском. Не теряя времени, принц Фирuz-Шах вскочил в седло и вызвал на бой всех 80 тысяч воинов, стоящих в боевом строю против него. Те, видя, как юноша сам бросается в свою гибель, выхватили мечи и копья и бросились в атаку. Принц выждал до последнего момента, а затем повернул рычаг в луке седла. Мгновенно волшебный конь взвился в воздух, и ряды врагов столкнулись друг с другом, не встретив цели. Царь и его придворные затаили дыхание от изумления, а армия, застигнутая врасплох, беспомощно металась по полю боя, тщетно пытаясь достать принца. Некоторые воины даже пытались рубить воздух своими мечами, словно надеялись поразить копыта небесного скакуна. Царя охватил ужас. Не был ли этот юноша самим джинном, явившимся, чтобы похитить его дочь? Охваченный страхом, он закричал своим лучникам: «Стреляйте! Сбейте его с небес!» Но принц Фирuz-Шах вновь повернул рычаг, и конь взмыл еще выше, минуя крыши дворца. Стрелы, выпущенные в спешке, не достигли цели и обрушились на воинов внизу, вызвав еще больший хаос. Тогда принц воскликнул: «О царь Бенгалии, разве я не доказал свою доблесть? Разве не заслужил я руки твоей дочери?» Но царь, охваченный яростью, не хотел и слышать об этом. Он чувствовал, что стал посмешищем в глазах своих подданных, а его войско было опозорено. Паника, вызванная полетом принца, обернулась хаосом, и многие его воины погибли не в бою, а в давке, пытаясь уклониться от падающих стрел. Царь больше не мог терпеть этого, и с негодованием он закричал: «О мерзкий колдун, исчезни прочь, если дорога тебе жизнь, и знай, если ты когда-либо осмелишься вернуться и ступить на мою землю, тебя ждет не моя дочь, а неминуемая смерть!» В своем гневе он совсем забыл о данном ранее обещании, поглощенный лишь унижением, которое выпало на его долю. В это время принцесса с замиранием сердца и тревогой в душе наблюдала за битвой с крыши дворца, боясь за судьбу принца. Если вначале она испытывала тревогу и страх за его судьбу, то теперь ее сердце переполнялось ликованием. Однако, услышав, как ее отец в гневе отверг возлюбленного, она вновь испугалась, что их разлучат. И когда принц, взмывая воздух на своем чудесном коне, проносился мимо дворца, она протянула к нему руки и вскричала: «О, повелитель небесной птицы, не оставляй меня! Если ты покинешь меня сейчас, я умру от тоски!» Услышав ее крик, принц Фирuz-Шах резко натянул поводья, наклонился и, ловко подхватив принцессу, усадил ее перед собой в седло. В тот же миг, по его воле, волшебный конь снова взвился в небеса, и на глазах у потрясенного царя и его войска юноша и его возлюбленная исчезли за облаками. День стоял жаркий, солнце палило нещадно, и, взглянув вниз, принц увидел зеленый луг у тихого озера. Он обратился к принцессе: «О, свет моего сердца, давай спустимся и отдохнем в прохладной тени, пока не наступит вечер. Тогда, под покровом ночи, мы доберемся до дворца моего отца, и я смогу достойно представить тебя перед ним и его народом». Принцесса согласилась, и они опустились у озера, наслаждаясь часами, проведенными вместе, пока солнце не склонилось к горизонту. Затем они вновь оседлали коня и отправились в путь. К полуночи они достигли окраины города, где правил отец Фирuz-Шаха, и приземлились в уединенном саду при летнем дворце. «Оставайся здесь, моя возлюбленная», — сказал принц. «Я отправлюсь к отцу и подготовлю для тебя торжественный прием». Принц направился во дворец, где его отец, охваченный глубокой скорбью и неутешной печалью, уже потерял надежду на возвращение сына, день за днем терзаясь в раздумьях о его судьбе.
Когда же он увидел Фирузшаха, он воскликнул от радости, обнял его и засыпал вопросами. Принц поведал ему о своих приключениях и о прекрасной принцессе, которую привез с собой, умоляя дать согласие на брак. Царь, услышав историю сына, охотно дал благословение и приказал приготовить дворец для достойного приема принцессы. Но когда принц спросил о судьбе индийского мудреца, тот с раздражением ответил: «Не упоминай о нем. Из-за него я потерял тебя и провел долгие дни в тревоге. Я приказал бросить его в темницу, и он ждет казни». «Отец», — возразил принц, — «пусть он будет помилован, ибо сам того не ведая, стал причиной моего счастья. Но прошу, не давай ему в жены мою сестру». Царь согласился, и мудреца вывели из темницы, облачили в почетные одежды и отпустили с его изобретением, повелев ему никогда больше не появляться при дворе. Но коварный индиец, покинув дворец, услышал слухи о возвращении принца и о том, что он оставил принцессу в летнем дворце. Обуреваемый жаждой мести, он поспешил туда раньше, чем прибыл царский эскорт. Увидев перед павильоном того самого волшебного коня, а в его дверях прелестную девушку, он поклонился ей и сказал: «О, луна во тьме! Я посланник принца и пришел, чтобы доставить тебя во дворец, где тебя с нетерпением ждут». Принцесса удивилась его уродливому облику и спросила: «Почему принц послал именно тебя?» «О, госпожа моего сердца», — хитро ответил индиец, — «он боится, что его завистники могут лишить его счастья, поэтому он выбрал меня, скромного слугу, чтобы избежать ненужных слухов». Принцесса поверила ему и, горя желанием скорее увидеть возлюбленного, без страха села за ним в седло. Но едва индиец повернул рычаг, как конь взмыл в воздух, неся их далеко от Персии. Когда принц, выехавший во главе пышной процессии, увидел, как его любимую уносят, он вскрикнул от боли и отчаяния. Принцесса, услышав его зов, осознала обман и закричала: «О, подлый раб! Зачем ты разлучаешь меня с моим повелителем?» Индиец же злобно усмехнулся. «Я не слуга принца, а его враг. Он забрал у меня мое творение, бросил в темницу, но теперь я получу сполна. Ты станешь моей женой». Принцесса в ужасе попыталась сброситься с седла, но он привязал ее к себе, не давая вырваться. Долго они летели, пока наконец не оказались над землями Кашмира. Там индиец посадил коня у лесного ручья, надеясь насладиться своей победой. Но принцесса закричала так пронзительно, что привлекла внимание отряд охотников, среди которых был сам султан Кашмира. Увидев прекрасную девушку в слезах рядом с уродливым незнакомцем, султан потребовал объяснений. «Она моя жена», — нагло солгал индиец. «Ее крики — просто женские капризы». Но принцесса смело воскликнула: «Нет, этот человек похитил меня. Я дочь царя Бенгалии и невеста принца Персии». Султан, пораженный ее красотой и гордым видом, поверил ей. Он приказал схватить и жестоко избить индийца, а затем заточить его в темницу. Принцессу же доставили во дворец, окружив царским почетом. Но вскоре султан, очарованный ею, решил взять ее в жены. Узнав о его намерении, принцесса разыграла безумие, билась в истерике, бросалась на окружающих, пока султан не отказался от брака. А тем временем принц Фирузшах в отчаянии скитался по свету в поисках возлюбленной, пока не добрался до Кашмира. Там он узнал историю о прекрасной принцессе и волшебном коне и, переодевшись лекарем, предложил султану вылечить ее. «Если все будет сделано, как я скажу, — объявил он, — завтра болезнь исчезнет». Наутро, когда принцессу вывели, а коня вновь поставили перед дворцом, принц посадил ее в седло, взлетел в небо и воскликнул с насмешкой: «О, султан Кашмира! В следующий раз, когда захочешь завладеть принцессой, убедись, что она не предпочла тебя другому». С этими словами он взмыл в небо и исчез за облаками, не оставив и следа, унося свою возлюбленную домой. В Персии их встретили с великой радостью, и вскоре они сочетались с браком. Мудреца в Кашмире казнили, а волшебный конь был уничтожен, дабы не принес больше бед.
Так завершилась эта удивительная история, озаренная радостью и торжеством. В Персии устроили великий праздник, лились песни и слагались стихи о доблести принца и верности его возлюбленной. Народ веселился, а сам царь, счастливый и умиротворенный, благословил союз сына и прекрасной принцессы, желая им долгих лет счастья и процветания.